Літо пора свіжих емоцій і чуттів, і готувати потрібно також свіжі страви. Сьогодні ми у розважально оздоровчому комплексі підкова і разом із кулінарним туризмом будемо готувати салати. Поїхали, розважально оздоровчий комплекс підкова. Це замок задоволень. Загальна концепція закладу розрахована на можливість повноцінно відпочити із друзями або сім'єю. Підкова це готель на 17 номерів: паб, кафе, більярд, басейн, сауна, двохповерховий літній майданчик і звичайно ресторан. Розважально оздоровчий комплекс підкова по праву вважається перлиною рівного, користується заслуженою любов'ю рівнян та й місцем шляхетного відпочинку. Під'їзд до будівлі комплексу досить зручний. Своє авто можна пропаркувати не тільки на подвір'ї закладу, але й у внутрішньому дворі. Нічне паркування під охороною. Заклад дотримується високого рівня обслуговування, максимального комфорту, справедливих цін. Це все, а іноді і просто цікавість викликають бажання приїхати до підкови не один раз, а відвідувати заклад постійно. Підкова, вдалий вибір та ваше джерело енергії. Така благодатна пора, коли завжди хочеться їсти більше свіжих овочів і фруктів. Сьогодні ми будемо розпочинати готувати салати разом із шеф-кухарем, підковою Едуардом Джамакачаном. Добрий день. Добрий Ну що, команду я весь у твоєму розпорядженні і каже, що робити? Я готовий. Начнем з того, що будемо готувати соус песто. Тебе для так. этого надо взять базилік, взяти ось миску, И... И обрывать только листочки. Стебли нам не интересуют. Стебли – это как сорняк. Ясно. Прекрасный Ты пока Прекрасный обрываешь это дело, а я ты... порежу помидоры черри. У нас будет состоять салат из микса салата, помидоры черри, э, мацик. Если у вас нет мацика, можно взять бастурму, можно взять прошута. Вот и заправим это все дело соусом песто. Сверху украсим хлопьем пармезана. Mm -hmm. Соус песто. Да. Ей-ка, так и называется в принципе. Не, оно так и называется, это придумали итальяне и они по-другому вот так оно и будет называть. Салатик трошки порвем. А ты была в Италии? Скажу, если итальянцам зв'язати руки, знаєш, что они такие очень эмоциональные, много жестикулируют. Если связать руки, они просто не смогут говорить. Они не смогут, еще 15 кителей. Я знаю один такой момент. Я работал с итальянцем, они за один день работы меняют 6-7 кителей. Ну, то есть он поработал буквально 10 минут пошел, переоделся. Поработал еще час, где-то у него вся там упала, еще раз переоделся. Мужики под Да, но помогает. у них есть такой минус, то есть мы люди такие... Работу любим, а они могут работать на кухне только когда приходят их друзья, да. когда гости приходят, итальянцы. То есть, ну, я сколько раз сталкивался, он сидит себе в зале, там поет в караоке, там веселится, развлекается, на кухне полная запара. Он туда ни в коем случае не придет, но только придут гости итальянцы, все, он все кидает, сразу идет, там режет, шесть шкварит. Вот тут такие Так, Так, богато, проще. Вот кидаем сюда мацик наш. Надо стараться делать салаты из продуктов местного происхождения. То есть вообще сюда прошута идет, но так как мы в городе ровно, тут очень, я заметил такой популярный продукт, это мацик. Ага. Так, еще возьмем сюда моцарелку. Так. Моцарелка. Вот. Если вы готовите дома, тогда можно купить моцареллу бэйби Такие шарики они у вас на рынках продаются. Да. С и и Италии это... к вам привозят и оно так эстетично. Мы кидаем такую моцареллу, потому что чтобы было безотходное производство. У нас моцарелла идет в другие салаты. Mm -hmm. мы шарики не используем. Mm -hmm. Мы используем только такое. Слухай, на розповіді про Італію мені сподобалось. Я так собі подумав, якщо раптом їхати в Італію і захотіти поїсти, то однозначно треба йти в ресторан з кимось з ваших італійських друзів. Або принаймні когось небудь знайти на, на дворі, на вулиці сказати, слухай, чувак, хочу так їсти, йде зі мною, бо ви знаєте, просто тупо не почнуть готувати. Там ще є така тема, що він вело нове блюдо, а повар навіть не знає, як його готувати. Угу. И его зовут там, приди, помоги, сделай там, надо, я же не знаю, как делать. Он говорит, я вам показал один раз, звоните, делайте, Не, все равно. Я свою попу не подниму. Все, я думаю, хватит. Так, вы. Сюда кедровый орешек, вот тебе весь. Вайс высыпан. Да, да. Вайс кедровый орешек. Так, е. Чесночок. Прям целый. Да, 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 да. Ага. Вот им же почищенный у нас, все ты. Чеснок и Не. пармезан. Так, высыпаем. Уже тертый, можно кусочками, если у вас блендер потужный. И все, берем блендер и начинаем взбивать. Так. Нам хорошо. надо превратить это все дело в однородную консистенцию. И добавляем оливку оливу. Тут очень красивый цвет. И хранится в холодильнике может 7 дней спокойно О! цвет не менять. Вообще в легкую. Так, ну майже однородная масса. Да. Майже. Все. Так. Е, друзья, дивитесь, но ну, и так она выглядит. Кто-то на Так, Эдик, что Все. Теперь у нас есть салат, у нас есть наш соус песто, у нас есть ложка. Мы берем, поливаем это дело. Угу. Смотрите, если у вас получился густой соус, или вы его с холодильника достаете, он все время застывает. Угу. Очень так хорошо из-за того, что оливковое масло там есть. Вы берете, добавляете еще в салатик немножечко. Олие. Олее. І все, трошки солі. Ну слухай, ця фішка, що можна зберігати 7 днів це в заберем. Це 7, це я так. мінімум можна і 15. Це так можна один раз готувати. Ну і все, і забути. Я працював роб... на на да, з французом в Києві. там, У нього су шефом був. Він готував этот соус, зберігав його в морозилці. Mm -hmm. І Это было 2-3-4 місяці. Хороший секрет, треба запамятати себе. Все, салат у нас готов, осталось его выложить. Так, ну и, конечно, треба гарно прикрасить, правда? Выкрасить? Да. Сделать кухонный кухарский декор. Ням-ням. Берем небрежно, посыпаем хлопьями пармезана. Упала, угу. Упало, ничего страшного. Вот. Вот такие у нас салатик. В, в... нас есть э, что это? Макаронина, макаронина. Жареная в масле. Прикол, это макарон. Да, это макарон. Съедобно, дуже смачно, можешь скуштовать. Це вот такие салатики у нас вышли. Это угу, угу. оцет, сахар. Получается одна часть оцета, три части цукра и кунжут. Все? Все. Да, готово? Да, страва готова. Валя, можна скри... Скажи ще, вона має десь якесь національне походження цей, цей села? Чи це? Італія. Італія. Ну, ми її націоналізували в Україну, в Ровенську область, так як у нас тут мацик. Ага. Но все, все равно нотки Італії від песта, От моцареллы, которая к вам же через границу тут перебегает. Итальянская страва с украинского ривненским акцентом, да, именно ривненским. Было в Киеве, я мацик вообще сюда приехал, что-то мацик. Ага. А ну у нас кушу А так это шесть типа супа? Классно. Шести ну, друзья, вот такие шуточки, поживные салат у нас вышел, так что, смачного. Следующий салат у нас будет состоять руковод, лосось, огурець і сыр фета. Все, салат дуже простий, заправочка у нього буде горчична. Угу. Що тобі робити? Що тобі робити? Тобі робити горчичну заправочку. Я так розумію, Для цього потрібно гірчиця? Не така. Це в зернах. Ага. Така. Ось така. Да. Гостра. Гостра гірчичка. Угу. І скільки нам потрібно? Где-то чайная ложка. немножко вот на такую килькость да, да. Ну, может там заложиться трешки. хватать берем венчик и берем бальзамик угу. можно взять любой уксус какой у вас есть ну, желательно более-менее ароматный винный какой-нибудь ну, бальзамик это уже самая можно сказать бомба угу. Размешиваем. Так. И добавляем. Ты мешай, мешай, это можно руку тут накачать. И добавляем потрошки оливку. Оливку можно рослинную оливу. Как коричневая жиженька ходить. Да. И мы сюда еще добавим цукровую пудру. Угу. Ну, по этой поединание. поеднание. и цукровая пудра. Я вам раскрою одну тайну во все сладкое и во все соленое добавлять и соль и сахар. Это нейтрализует друг друга и получается как натуральный усилитель вкуса это как добавить чеснок в десерт. Mm -hmm. То есть он немножко добавить не будет чувствоваться, но будет усиливание вкуса. чесноком. Цикало. Ще правда колись я пам'ятаю пробував печиво печиво з шкварок. таке? Ні, таке. От я таке колись куштував, як бачите, живий, здоровий. Так, я збиваю. Ти збиваєш. Угу. А я поки кидаю лососик в нашу рукавку. Угу. Лососик у нас слабосолений. И тут специфика этого соуса, важно его быстро взбить и быстро поставить в холодильник, если вы его храните. Если погиб. вы его будете долго думать, там, дойти до холодильника, пойти по телефону позвонить, у вас отдельно останется масло, отдельно горчица. Сверху олея, угу. снизу горчица. Я понял. Все, я не доверкаюсь. Сюда в нас еще серфета, сыр фета, который мы будем обкачивать в Я думаю, нам Чотирьох-п'яти кусочків. Я так розумію, полна. розмір фети не має значення. Так не буде. Може бути менший, більше. Да, пару менших, пару більших. Взагалі це ж які вважається, італійський салат, правда? Ну, такі, средньоземноморські. Ага. Там от, от, всього всього цього... народу. от Мені цікаво, у нас більшість якось так звикли такими ну, здоровими шматками, якщо каву, то літровими чашками. А, там у них як. принято. Так, okay. чтобы поменьше было, или чтобы побольше шматочки? Там они, именно если в Италии, uh -huh. то принято, чтобы это все было очень просто. То есть, если взял кусок сыра, взял кусок помидора. Все, оливковое uh -huh. оливковый полил, базилик кинул. Все, у нас это ж майонезы, это все дело там побольше, куча ингредиентов, а там три ингредиента, четыре, максимум пять, это у них все уже. Минимализм. Да, минимализм. Это цех для меня, я люблю да. минимализм. Все, теперь берешь отставляется седило, все у нас готово. Так, е, yeah, вот такие результаты Вот такая жиженька. Отставляем. Сухрого пудра. Так, пудру. Так изглашаем, что взбыватая? Взбыватая, обязательно сбывать. Теперь вот. буду жарить кунжут. Все, отставляю это дело. Угу. Прям на сухие сковорицы? Да, на сухие. А я в это дело пока порежу наш огирок. Огирок вот так дуже интересно резать на слайсе. Экономочка. И обычно огирок у нас получается уже не такой обычный. Научу тебя мешать. Да. Смотри, вот так мешаешь. И в конце. Оп, и на себя резко. Оп, и на себя. Ну окей, я зараз боюсь, что кунжута залишится двичи меньше, чем был на початку. Но я буду пробовать. Ну, ничего. Кунжут у нас последний. И на себя Хоп, и на себе. Туда. Туда? Туда? Хоп, оп, Вот это оно. Хоп. Во. Молодцы, он. Ну, так, тренировок, и в мене все выйдет. И Его до стадии просмаживать? Это как семечки. То есть кунжут, вначале это называется сезам. Когда он обжаренный, это уже кунжут. Угу. То есть изначально ты его купил как сезам, пожарил, у тебя кунжут. Я ты понял. его должен жарить, он точно такая же технология, как и семечки, обычные наши подсолнухи. Угу. Ты жаришь, он начинает пахнуть орехом. И вот эти беленькие. Mm -hmm. Они становятся такие кремовые, желтенькие. Ясно. Ну, я смажу. Окей. Okay. Ты смажешь. Сейчас проэкспериментируем, думаю, все получится. Мы прям в сковородку кинем наши фета. фета имеет большую плотность и, по идее, плавиться не должен. Но, по mm -hmm. идее. Это будет сейчас эксперимент. Ну давай, спробуем. Вот. Нам надо просто обкачать. Теперь О. Ну, выходит этих, Да. А ну-ка я попробую. Давай. Разочек. Все. Итак. Ну, я себя лузером, в тебе все вышло с первого раза. Ну, ну Теперь. Так я учился. Так я учусь. Соус. Соус. Нам ну, нужен соус. Сюда. Да. Давай. Давай. Все. Оп выстачить. Значит, значит, одна чайная ложка, я не знал, сколько надо будет, потому что я соус mm -hmm. всегда заранее готовлю. Одна чайная ложка горчицы и олия, это на нашу борцу. Рукола у нас 40 грамм было. Mm -hmm. Теперь берем вот эти два таких поярче. І що продукту пропадати. І посипати. Да. Клас. Все, ось такий Вот Ось вот салатик. Смачного. Смачно. Розважально оздоровчий комплекс підкова це замок задоволень, який гостинно запрошує усіх бажаючих на різноманітний відпочинок. При створенні закладу головним бажанням було надати відвідувачам максимальну кількість різноманітних, корисних та цікавих послуг в одному місці та за доступними цінами. Знайти підкову просто місто рівне вулиця Івана Підкови, 17 а